こっちからも下行けるな。何かがありそう。入れない。ああ、入れる。こういうとこ怖えな。まだ下があるな。バンカーか？アイテム。もうピッキングない。あ、作業台みたいのがあるな。てか待てよ、思い出した。ピッキングツールってさ、クラフトアイテムじゃなかった？違ったかな？本当に記憶が定かじゃない。わかんねえや。ないかな、どっかこの辺。都合よく。誰かいる。放浪者。えい、て。господи боже、как ты меня напугал。не не смей больше так делать, я не работаю。а лучше вообще никогда так не делай。ой, прости。думаешь, что смешно? серьезно, больше так никогда не делай。что ты здесь делаешь? ну, кое-кто продал мне комбинацию к этому сейфу, но...Но тебя одурачили. Так бывает, когда жадность застилает глаза. Нет, жадность это хорошо. Она движет миром. А это, ну, будем считать это издержки профессии. Но жаль, конечно. Большие деньги за эту комбинацию отдал. Может, отмычками удастся открыть? Хо-хо-хо. Джохо но дедокоро тазнэль. И что же это был за кое-кто?Один очень важный человек, очень серьезными связями. Да? Например? Не могу сказать. Иначе придется тебя убить. Шутка? Уж надеюсь. Кинку на коту. А ты знаешь, что там внутри? Ну, наверняка что-то очень ценное. Иначе зачем это прятать, а? Боже! Надо было монтировку захватить. Или динамитную шашку. Да, динамит тут бы точно не повредил.はあ、脅す脅す。Тебе очень повезло, что сейф не поддался. Да? Почему же? Очень похожий сейф украли из Нукусского химико-технологического института в Узбекистане. Ну и что? А то, что там тестировали нервно-паралитическое вещество «Новичок», ну, которое убивает при контакте с кожей. Слыхал? Господи боже!Ты уверен? Конечно, уверен. Кто знает, что еще там тестировали? Эболу, скажем, или даже оспу. Но раз уж шанс подвернулся, грех не воспользоваться, верно? Нет. Я пас. Не стоит оно того. Одос というか騙してるな。Все. Заклинило с концами. Обычные отмычки не помогут. なるほど。何かしらアイテムが必要になるな。できれば放浪者からまた何か脅しておきたかったな。こっちピッキングないとダメだし。実際中身は何なんだあれ。気になる。で、反対側。おい、通り抜けられるじゃん、ここ。よく見てなかった。これさっきの地下に通じてるっていう。オチ？オチだね、はい。どうしようかな。ちょっと手持ちに余裕ができてるけど。もうちょっと散策してから帰還するか。こっちね、確かヘリが止まってるんだよ。まあ、ヘリとあと兵士か。だけど最低でも兵士は2人だったはずなんだよな。そいつらをどげんかせんといかん。
でも道という道が分かんねえや。つうかまだ兵士も残ってるかもしんないんだ、こっちだって。お、スキルアップだけど、確かスキル2ポイントないとスタンのスキルとあとステルススキルは得られないんだよな。そしてこの2つのスキルも全部オリビエから得られるスキルの一つだから、他の仲間を集めないと。スキルポイントこれからたくさん手に入れても余らせちゃうっていうわけだ。あーで、そうだ、結局オリビエに渡せそうな武器も見つかってないや。武器ってそうそう手に入んないんだよな。兵士がいると思う。どうだ、いないか。つうかヘリがあったはずなんだけど、ないな。気のせいだったかな。兵士ってね、立ち止まっちゃうと本当にこっちから視認できないんだよな。いないか兵士。まあ、いないならいないでいいんだけど。で、ここに何か、あ、これもピッキングか。地下だな、じゃあ。はあ、鍵師から、物々交換でもうちょっとピッキングもらっとくべきだったか。登ってみよう。あ、ヘリここだ。ヘリあった。兵士がいたはずなんだけどな。見えないな、こっからじゃ。アイテムスタッシュ。ああ、おそらくピッキングの先にあるっていうわけでしょ。あれ、こんなとこあったか。あ、これで地下室のピッキング部屋があるってことか。そうだね。か、鍵師、鍵師まだいるのかな。いるかもな。行って物々交換してきてもいいかもしれん。あ、レーション。違う。広いな、おい。お！待って、ここだわ。ここの近くに敵がいるわ。確かね。いや、わからん。どこだ？いた気がするんだけど、あれ、いない。タチアナがそのように警告してくるってことはそういうことだと思ったんだけど、違うのか。違うならいいや。戻ろう。ハテナはこれで全部か。じゃあ、
ちょっと面倒だけど、まあアイテムたくさん集めておきたいし、ピッキングツールを物々交換で。スタンニビティもかい。何さ、敵いるの？ブシにピザパースナイス。あ、何？脅威が迫ってるってことなんですか？わからない。バンカー出口。なんもねえじゃねえか。ちょっと念のためにさっきの墜落ヘリも調べとこう。あ、別になんもなかった気がするけど。燃料落ちてる。なんもないか。では、ピッキング地点が2箇所あるから、ちょっと買い物してこよう。買い物？買い物。Привет. Давай посмотрим. А у тебя что? А я у忘れたぜ。物々交換は一回きりだ。Я хочу. Что ты за? Я нашел старый сейф, который не могу открыть. Кажется, ты разбираешься в замках. そっか、この人鍵師だから。Я подумал. Извини, мне нужно заниматься поиском. なんだとは。Я не могу отвлекаться. そうか。Счастливого. ということはだ。兄弟探してあげたら金庫開けてあげよう、お礼にっていうあれだ。そんなところだな。まあまあまあ、収集できるものは収集できたし。帰ろ、あ、間違った。帰ろうか。てい、お前も帰るんだよ。ダメか。はい、物資完了と。あーで、オリビエは休んだことによって精神が安定している。よーし、レーションがたくさん手に入ったぞ。それからここ拠点で家庭菜園的なものもできるから、それで食料確保してやってもいいな。 OK、 士気を高めるっていうから、レーションをたくさん与えようか。そこそこ余裕がある。よし。Игорь, пистолет, который я тебе дал, долго путешествовал со мной и уже довольно старый. Предлагаю сделать инструмент для калибровки и улучшить его.高精機。Хорошая идея. Я его сделаю, когда будет возможность. Он тебе правда пригодится, Игорь. ありがて。チュートリアル。オリビエ、ありがて。高精機、そんな変な名前の作業台があったか。これだ、リボルバー高精機。あと他にもショットガン構成機とかライフル構成機とかいろいろあるらしいけど、とりあえずそれらしく配置して、はい。で、そうだ、電気も必要になってくるから、電力供給の待ってよ、チルノブライトさっき手に入れてるから、これ作れた方がお得なんじゃないか。
チェルノブライト駆動式ツール作れるか、そんなの今。これなんだけど、さらにレーザーカッターが必要か。これだんだんアイテムが足りなくなるかもしんないな。レーザーカッター、待った、置く場所間違った。レーザーカッター、レーザーカッター、ここ、はい。で、ほんでもってチェルノブライト駆動式ツールをここに配置と。今ちょっと無造作にアイテム並べてってるけど、この辺はそのうちちゃんと整理したいな。で、あー、電気部品が足りなくなった。まあまあまあまあ、アイテム作りもそれなりに順調だ。あとはそうだな、ガーデニング、この辺は作り放題作って損することはないのでは。日に当たるところに置きたいんだけどな。そこまでこだわる必要はないか、これ。この辺に、あー、キノコがないや。この辺にたくさん配置しようか。はい、初期の段階でこういうアイテムたくさん増やして、アイテムを稼ぎやすくしておくのもいいでしょう。ああ、で、手がかりね、アリアドナっていうのはこの左の今ここに飾ってあるやつか。アリアドナ、дело всей моей жизни。Пока что прототип, но она может воссоздать любое событие из прошлого, если ввести правильные данные. Хорошо, что я не дал британцам уничтожить её. Она поможет мне найти Даню, как в мифе. Одиссея, нить Ариадны приведет меня к истине. Я надеюсь. Хай. え、なんだろう、 VR みたいになんかシミュレーションでもできんのかな。まあまあまあ、基地のコンディションは最悪で、あなたの仲間の士気を低下させます。そんなこと言われたらなんか作れってこと。いや、まあ確かに今作業台しかないようなとこだけど、なら装飾品。ああ、つってもな、別に何かいいもの設置できるとかないんだけど。そうだな。これチェルノブライトの椅子なんて作れんのか。チェルノブライトテーブルとか。へえ、居心地悪いだろ。椅子設置しとこう。こんなんじゃ居心地アップしないだろ。まだ作れるものなんもないからな、こんなアイテムじゃ。レーション倍上げたんだから満足してくれ、これで。あ、夢、また夢。だぱいみーてぃ、えてにやぷりにゃわりしえにやざくりざりあずの。Я тебя не виню, Грейс, но я все равно считаю это ошибкой. Это нечто большее, чем Пандора. Это наш шанс выйти за пределы человеческих мыслей и воспоминаний, выйти в реальный мир. Игорь, ну что я еще могу сказать? Комитет признал проект финансово нецелесообразным, слишком абсурдным. これあれか？アリアドナの話か？ Глупцы. Каждый предмет.По своей природе дозиметр. Все впитывает радиоактивные частицы на протяжении своего существования, создавая эхо в пространстве и времени. Ариадна может воссоздать это эхо в виде фрактальной виртуальной симуляции. Что тут абсурдного?
Слушай, я все понимаю, правда. Это дело всей твоей жизни. Но ты сам подумай. そうだね。ありがとうな。Этот протест требует невероятного количества энергии. На данном этапе это попросту нерационально. А как же ядерные наноалмазные батареи, в которых используется графит из переработанных радиоактивных отходов? Это тоже пока лишь проект, Игорь. И я не думаю, что этого будет достаточно. Чтобы Ариадна работала, нужен источник энергии, которого пока не существует. Возможно, на Земле его и вовсе не найти. Но... Мне очень жаль, Игорь. Все кончено. Тебе нужно смириться с этим и жить дальше. Хай. А? Нанда горе? В жопу, комитет! Я никому не позволю уничтожить результаты моих трудов! Матто сайентистука. Игорь, проснись! Таня... Это сон. Я жду тебя, любимый. Уа. Найди меня. Скорее, Игорь, у меня осталось мало времени. Я стараюсь, Таня. Изо всех сил. Надо взглянуть на мою доску. Первая зацепка. Когда найду больше, загружу данные в Ариадну и узнаю, что на самом деле произошло с Таней. А, наруходу. Майно... Заметку. Мне нужны еще подсказки. 前のアーリーアクセスの時は突拍子もなくアリアドナって出てきたから何のことなのか全然分かんなかったけど、もう実はほとんど完成してて、で情報を集めてそれをインプットすれば過去に何があったかをもはや VR のような空間で見せてくれると、そういう画期的なシステムだこれ。そういうことね。